Разрушение крепостничества в Японии. Мне как-то историю рассказывали. Какая-то ситуация, и где-то, что преподаватель не пугал, а не думает. Может, если не знали, кем все-таки инфаркт случился. Это не говорит, его так. Ну, давайте, социально экономическое содержание, а не место, а поведение. Это что я говорил вокруг туда. Социально-экономическое содержание, а не место. Если вам мешает, я расскажу. Здесь нужна маска, где еще кто-нибудь разбудит девушек. Для голосования ставлю. Кто смотрит, чтобы разбудить? Пишем дальше. Спят курганы темные, солнцем опаленные, и туманы белые ходят чередой. Через рощи шумные и поля зеленые вышел в степь донецкую парень молодой.